Короче, гитарка Ibanez Former старенький Les Paul, комбик Swin и две примочки. Один фуз Cool Cat от Dan Electro, а другой самопальный копия Russian Big Muff. Короче, чистый звук. Слушаем, как звучит Dan Electro. Ну, по метальному. Слушаем, как звучит Big Muff. Можем заметить, что Big Muff более скомпрессированный звук, более такой характерный для фуза. Так, послушаем, как звучит чистый звук опять. Dan Electro. Big Muff. Ну, аккорды, если на нем играть, особо не читается, но фузи хорошо. Dan Electro. Посмотрим, как они ведут себя в экстремальных настройках. Выкручиваем фуз на полную на обеих педалях, тон чуть-чуть в сторону высоких. Big Muff. Как мы видим, сустейн почти бесконечный. Как они себя ведут в легеньких настройках? Фуз на минимум, тон на середину, громкость на полную. Dan Electro. Big Muff. В принципе, все читаемо. Как они вместе звучат. Все, Серег. Че? Ну, все.